Так, парни, всем доброе утро. Проснулся, нахожусь в Нижнем. Приехал на склад на выгрузку. Вчера ночью встал. Дошел, вот, открыл капот. Посмотреть масло. После замены я проехал, что там, 1000 километров. Так, надо вытрать. Одной рукой, конечно, это неудобно все делать. Так, смотрим. Ох. Ну вот, наверное, видно, да? Масло уровень. Вот. Чистое. Что я тут проехал? 1000 километров. Ничего себе не будет. Все отлично. Сейчас я вытру, чтобы грязь туда не пихать всякую. Вот. Пойдемте покажу. Вот так вот намело. Снегопад был, что-то дороги ничего не снимал. Видно, да? Красота какая. Тут у меня стоит датчик нагрузки. Вот он. Вот он. Все залеплено снегом. Тут вот так вот все выглядит. Тоже все замело. Ну и здесь, соответственно, вес у меня 8 тонн, легкий. Отсюда вот тоже поеду. Я не знаю, примерно, наверное, столько же. Все, сейчас 8 часов они приходят. И буду выгружаться. Все, народ, сейчас умываюсь, завтракаю и ждем людей, специально обученных, которые умеют срезать пломбу и открывать ворота. Все, народ, приятного просмотра вам. Все, парни, выгрузился. Вот подъезжаю к развязке. На Павловск буду уходить. Не Павловск, а Павлово. Там у меня сегодня надо лопаты забрать. Забираю лопаты. Если успеваю, то сегодня заберу Володарск. Там мне печенье, 2-я точка. А 3-я точка должен быть с Иваново подвоз. 7 палет. Какие-то папки. И все, забираю эти 7 палет. И ко двору. Все, вот ухожу на развязку. На Павлово. Как всегда, ни хрена не чищено, ничего. Всем похрену. Все, народ, двигаю. Не переключайтесь. Есть. А потом нас в YouTube выложат. Конечно, на YouTube, а куда же еще?
Так что вот за такими швабрами я приехал. Вот мой еще один палет. Все будет легкое. Место тут, конечно, не очень удачное. Тут спуск и подъезд вот к складу. Будем сейчас мучиться выезжать. Выехал, подсыпали там песочку. Вот, выехал. Все нормально. Спускаюсь. Конечно, склад находится не в очень хорошем месте. Вот. Так что сегодня на вторую загрузку я уже не успею. Это Володарск. Вот. Так что до завтра. Вот тут тоже подъемчик, ну нормально. Без всяких буксований. Без всего. Поднимаюсь. Все. Двигаю, парни. Все, сейчас у меня обед. Обедаем. И куда-нибудь на стояночку. До завтра, потому что они сказали до 4, а время уже 1:30, а мне ехать километров, ну, наверное, 100, может, чуть побольше, я не успею, так что на стоянку и завтра буду забирать. Все, парни, двигаю потихоньку. Ну что, выдвинулся я на загрузку все-таки. Позвонил я на загрузку Володарск. Сказали, что ради бога приезжай, надо забрать товар. Он нам мешает. Мы тебя дождемся. Во сколько ты не приехал. Ну что делать? Значит, обед немного откладывается. Сейчас еду, заберу тогда Володарск. Вот. Потом уже буду искать стоянку, где я буду ночевать. Все, парни. Еду на Володарск. Потом, как доеду, покажу вам, что там вообще за место. Там печенье забираю. Что-то, по-моему, 3 палета. Вот. И потом еду на стояночку. Так что вот так вот. Все, двигаю дальше. Вот смотрите, как в Нижегородской области чистят дороги. Идут 4 белоруса, я имею в виду трактора. И вот так вот они едут и чистят дорогу. Видно, да? Видно, другой техники у них нету, если на белорусах чистят. Вот так вот. Так, спустился вот на объездную Нижнего Новгорода, а тут пробочка. На мосту правый ряд занят, и там дорожники что-то чистят, то ли дорогу, то ли что, ну сейчас увидим. И правая полоса вообще занята, только левая. И вот у нас пробка толкается потихоньку. Посмотрим, что там у нас произошло. Есть еще проблема для этого звонили. Мост чистят. Здоровье. Говорили. Говорят, дорогу вроде чистят. Ну, сейчас
Посмотрим, что там у нас. Еду потихоньку. Кто-то вправо идет, да. На мосту, конечно, дорога разбита. Вообще караул. Я ночью проезжал, когда выгружаться ехал. Дорога не очень. Не ахти, можно так сказать. Не очень. Никак они не хотят ее чинить, эту дорогу. Вон, видите, встречные идут, все обходят по левой полосе, потому что по правой там ой-ой-ой ямы большие. И что у нас получается? Река Ока. Большая речка. Широкая. Да. Решили они почистить снег. Интересно, чистить куда они сбрасывают? Вниз или грузят машины? Вон рабочие дорожки очищают. Все, еду. Осталось не очень много. Время у нас 2:30. Надеюсь, меня сегодня загрузят. И там у меня еще подвоз 7 палет. Вроде с водителем договорился. Он подъедет, станем жопу в жопе. И у него рахля есть. Возьмет фанеру между машинами, чтобы положить. И попробуем перегрузить, чтобы не ездить никуда, ни на филиал. Лишний километраж не наматывать. Если все получится, то я сегодня уже поеду в обратную сторону, ближе к вечеру, часов, ну не знаю, в 6-7, я думаю, все перегрузим. Он сейчас выезжает уже, он едет с Иванова, вот, выезжает, и будем с ним встречаться. Так что, парни, еду на вторую точку, забираю и буду ждать этого водителя с Иванова. Так, всем привет, всем доброе утро. Проснулся я в Владимире, на Владимирской объездной я ночевал. Вчера где-то часов 12 ночи заехал. Вот. Дождался я человека, который мне привез с Иванова. Рацию выключим. С Иванова мне привез 7 палет. Вот, дождался я его. Мы перегрузили, стали жопу в жопу, перегрузили. Вот, и я поехал. Вчера что-то ничего не снимал. Вечером как-то дорога такая, туман какой-то, такой небольшой туман, лед, ветер, и как-то, не знаю, не до этого было. Проснулся вот минус 13, прогрелся. Вот. Позавтракал. И теперь вот выдвигаюсь. Вот выезжаю со стоянки. Так. Вот туда мы выезжаем. Вот коллеги стоят.
Потихонечку выезжаем. Так. Блин, проснулся, снег пошел. Как-то погода ни хрена не радует. Не очень, не айс, можно так сказать. Посмотрим. Ну, там по новостям говорили, я как-то это читал, что на Москву какой-то снегопад надвигается там очень большой. Вот. Ух. С крыши все нападало. Блин, только щетки почистил от снега. И, блин, с крыши нападало. Ну ничего. Все. Вот указатель нам направо. Нижний налево. Это Смыково. Деревня, наверное, какая-то. Москва. Да, сегодня дорожка тяжелая будет. С этими снегопадами. Сейчас все плестись будет, ни хрена не разгонишься. Вот такая вот стояночка, ребят. Ну так себе. Ни о чем. Переночевать, когда уже совсем спать хочется или дорога херовая, можно. Выезжаю. Не знаю, как поеду, посмотрим сейчас. Либо, если такая погода, наверное, лучше все-таки по 107 под Скаду проехать. Вот. Хрен с ними, с этими деньгами, но зато быстрее будет. Ну, посмотрим, во сколько я подъеду, а то, может, сейчас там какие-то пробки будут. Уж плестись, блин, до самого вечера до Москвы. Ну, конечно, не хотелось. Тут от Владимира, я не знаю, километров, наверное, 250 до Москвы. Вот. Доеду, посмотрим, как она будет, дорога. Ну, пока ничего хорошего она не показывает. Я думал, утром как-то лучше будет. Но ничего подобного. Вот еду потихоньку, пока вот 60. Сейчас километров 5-10. Мосты, коробку прогреем потихонечку. А потом уже можно наваливать. Постепенно, ребят. Постепенно, чтобы все прогрелось. Что стало все более-менее комнатной температуры, теплое. Не так, чтобы на холодную сразу наваливать. Вот, легковушка обгоняет. Ну, метет неплохо. Неплохо, аж вот, не знаю, метров 200, наверное, больше ни хрена не видно. И вот полоса одна накатали, правую полосу, левая вся в снегу. Вот так вот. Все, парни, двигаю в сторону дома. Так что не переключайтесь. Парни, вот у нас сложился коллега. Такая вот пробочка. Да, дорога, конечно, не очень. Так. Лед галимый. Вот сейчас подъем. Что-то видно, никто не едет, ни хрена. Буду пробовать обгонять. Потому что плестись тоже не вариант. Так машинка идет уверенно. Бывает, местами подбуксовывает, не без этого. Но уверенно. Без всяких буксований в данный момент нормально поднимаюсь. Это у нас Покров. Светофор Покрове. Блин, погода вообще, блин, страсть. 200 метров и больше ни хрена ничего не видать. Такая погода, только дома сидеть, блин.
Эти риски, они нахрен никому не нужны. Рацию приглушим. Вот новые автомобили едут в автосалон. Все, парни, двигаю дальше. Еще до места, до Воронежа километров, наверное, 700. Примерно около этого, 600-700, где-то так. Не близко, не близко. Ну, время 11 час. Если все будет хорошо, к вечеру доеду. Все, парни, стволю дальше. Потихоньку, не спеша. Спешка нужна, сами знаете где. Так что, когда ни хрена не видно, лучше не спешить. Аккуратнее на дороге, пацаны, не спешите. Жизнь дороже 10-15 минут, если вы быстрее приедете. Так что мой совет, ну и нахер поаккуратней. Все, парни, всем шуршавенькой удачи. Продолжаю движение дальше. Встал в пробку перед Малой Дубной. Тут по рации говорят, что какая-то крупная авария. Вот все стоят. Пробка большая. Говорят, что-то там случилось серьезное. Ну, посмотрим. Вот время у нас 10:34. Посмотрим, сколько я буду стоять. Пока вообще вот минут 5, наверное, уже без движения, 10 стою вообще как подъехал и тишина. Посмотрим, что там будет дальше, что там за авария. Так, буду ближе подъезжать, тогда засниму, что там, ребят, случилось. Так, народ, ну продвигаюсь я к месту аварии. Вон там вот, наверное, не видно нифига, но вон там вот кто-то лежит в обочине, мусора стоят, моргают. Ну и мы потихонечку двигаемся. Сейчас я вам покажу, что случилось. Что там произошло. Простоял я, вот снимал 10:34, вот 11:10. Тронулись, и вот так вот на второй передаче потихонечку я еду. Наверное, кто-то сложился, улетел в кювет. Возможно, помешали, возможно, сам долбоеб. Не знаю, народ, но в жизни разные случаи бывают. Так что сейчас посмотрим, что там получилось. Это уже практически подъехали, метров 100 осталось на место аварии. Дорога, конечно, вообще ужас. Лед, никто ничего не сыпет, никто ничего не делает. Вообще ничего не происходит. Просто ты едешь и едешь. Я как-то одну или две КДМки встретил, навстречу они на Владимир пошли. А в мою сторону пацаны кричали, вообще ничего нету. Ни одной КДМки, ничего. Вот подъезжаем. Там в обочине лежит. Пацаны перестраиваются, значит и мне надо уходить налево, в левый ряд. Будьте, ребят, аккуратнее на дороге. Лучше лишний раз перебздеть, можно сказать так, чем недобздеть. Лучше подстраховаться, потихонечку поехать и быть на 3 часа позже дома, чем куда-то лететь.
Вот смотрите, блядь. Вот я поворотник включил, а меня вот хуй пускает. Вот он едет, блядь. Вот я не знаю, что за народ, блядь. Я не знаю. Нет, что, блядь, пустить, блядь. Вот, посмотрите на этого, блядь. Дебил транса, блядь, логистика, блядь. Как вот, блядь, говорить, блядь. Коллега, блядь, хуев, блядь. Дафиг ушел, блядь. Вот легковушка, видно, человек понимает. Пропустил. Даф улетел в обочину. Что-то там случилось. Ага, вот скамейка, с которой они столкнулись. У него морда разбита. Ну и тут вот еще куча машин стоит. Поеду до Ацкада. Под Скаду все-таки как-то будет ехать движение, там ни светофоров, ничего нету. По 108 будет намного сложнее проехать. Там примерно мне до Скада где-то 30 километров. Но зато там-то я хоть буду ехать, а не толкаться и стоять. Все, парни, двигаю дальше. Так, ну заехал я на Скад. Дорожка-то тоже как бы не чищена, ничего. Но здесь хоть нету ни светофоров, ни поворотов, ничего. Просто прямая дорога, ехай. Вот сейчас время 11:57, посмотрим, за сколько времени я проеду. Вот. Все, парни, двигаю дальше. Не переключайтесь. Парни, остановился вот на обед. Смотрите, что происходит. Снегопад идет, вообще караул. Я уже на 4-ку выехал. Гляньте. Кстати, вот эти висят. Подъемная ось. Смотрите, что есть. Как все поналипло. Страсть. Ничего не видно. Ничего не видать. О, здесь вообще караул. Мама, не горюй. Сейчас надо все очищать. О как. О как. Какая красота. Страсть. Ух ты. Да. Налипло. Нехерово. Все, обедаю и выдвигаюсь в сторону дома. Вот еще один, смотрите, только этот уже на легковой. Вот как можно было на легковой туда залететь, блядь? Я не понимаю нихуя. Куда ты пёр, блядь, так, что вот туда ты залетел? Да. Совсем люди с головой не дружат.